Еще раз добрый вечер всем пользователям YouTube. Хочу еще один стих вам свой прочитать, послушайте, если вас не затруднит. Под названием «Костер». Что наша жизнь, пишу я смело, мне холодно, хочу тепла, а в моих мыслях в чем же дело? Найди бумагу для костра. Но мне не нравится ход мысли. Бумага только для письма, стихи — тепло всей нашей жизни, и искры для души костра. Сожгу я лучше уголь в сердце, а суть грехи и злую ложь, и напишу на листе чистом про мудрость, истину, любовь. Спасибо за внимание. Комментируйте, оставляйте комментарии, оценивайте. Буду признателен. С уважением, Константин.